той или иной номинации. Идите, идите, Виктор Иванович, ну идите же ко мне, конечно. Я начинаю говорить о вас нету. Вот он, наш замечательный участник, который выступал сольно. Это Микрюков Виктор Иванович, солист ансамбля «Эль Рио» ДК «Толмачевская». Встречайте бурными аплодисментами, ваша песня какая? «Летят перелетные птицы». Песня всем известна, так что давайте, дорогие друзья, петь вместе, петь и танцевать. Летят перелетные птицы в осенней дали голубой. Летят они в жаркие страны, а я остаюсь с тобой, а я остаюсь с тобою, родная моя сторона. Не нужен мне берег турецкий, и Африка мне не нужна. Немало я стран перевидел, шагая с винтовкой в руке, но не было больше печали, чем быть от тебя вдалеке. Немало я дум передумал с друзьями в далеком краю, но не было большего долга, чем выполнить волю твою. Пускай утопал я в болотах, пускай замерзал я на льду, но если ты скажешь мне слово, я снова все это пройду. Желания твои и надежды связал я навеки с тобой, с твоею суровой и ясной, с твоею завидной судьбой. Летят перелетные птицы, ушедшие лето искать. Летят они в жаркие страны, а я не хочу летать. А я остаюсь с тобою, родная моя сторона. Не нужно мне солнце чужое, чужая земля не нужна. Не нужно мне солнце чужое, чужая земля не нужна. Ура, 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 дорогие друзья, бурные аплодисменты! Виктор Иванович, ну потрясающе, ну правда, вот слушали бы и слушали ваши песни. С огромным удовольствием вручаем вам диплом за участие, что вы были участником нашего конкурса. Всего доброго, с праздником!